Ребята, продолжаем делать искусственный газовый костер шоу-эффектом, чтобы это было не просто однообразное пламя, но им можно было поиграть. Итого проделано один из самых сложных этапов, это насверлены дырки. Это очень тонкие сверла, поэтому очень муторно, а дырок очень много. Вот наш базовый коллектор, который делится на 3 секции. Первая секция, которая будет загораться, чтобы здесь было чувствовалось больше магии, то загораться будет именно сначала внешний круг, и мы будем видеть пламя по кругу. А потом, добавляя специальным краном следующие секции, у нас появится крест. И третья, финишная, это большое пламя по центру. Но того у нас выйдет достаточно интересный переход от малого вот по этому к кресту, к большему. То есть пламя будет увеличиваться, и в центре оно будет самым пиковым. То есть мы имеем 3 режима горения. Далее имеем регулировку по интенсивности. Мы можем сделать меньше, можем сделать весь очаг пламя больше. И следующим этапом по работе сейчас будет подключение к каждому контуру своего нужного жиклера с трубками Вентури. И также внедрение к первому контуру, он у нас будет базовый, группу безопасности по затуханию. Ну и, конечно же, будет обязательно защита от переворотов. Если он перевернется, цепь разомкнется и газ перекроется автоматически. Так что еще чуть-чуть, и скоро будут тесты с пламенем.